Всем доброе утро. Погнали опять очередная рыбалка. Вот. Чем она примечательна сегодня будет, я, честно говоря, не знаю. Поеду просто ловить рыбу. Пока ветер позволяет, подымусь на Былинские пески, туда повыше. Полажу, посмотрю. На какое место конкретно еду, не знаю. Где понравится, там и встану. Ну, поймаю, не поймаю, смотрите уже дальше сами. Ехать долго, на обед тихо. Хотелось бы обращение к вам сделать. Спасибо всем, кто смотрит, кто поддерживает, морально хотя бы. Вот, задавайте вопросы. Я на базе вопросов буду строить как бы видео. Ну все, вон первые лодки, первые рыбаки стоят. Опять ветер разыгрался. Но правда сегодня вместо дождя снег идет. Ну вот, что-то поклевок нету. Вроде ветра не было, и вот раз и прям разыгрался. Сейчас опять, наверное, придется на ту сторону идти, прятаться под тем берегом. Ну вон что дует прям, еще и с якоря срывает. Придется, наверное, туда идти. Я кину еще несколько раз, пока не унесло. Что-то какая-то рыбина есть все-таки тут. О. Есть тут рыба, оказывается. Рыба такая котлетосная, бодренькая. Эх, рыба котлетная. Да, говорю, не может быть такое место, коса. И чтоб не было рыбы. Опа. Ну такая, наверное, за двушку. Может под трешку. Ну ладно, вот рыбу нашли. Местечко интересное. Вот так коса идет. Сюда свал и туда в реку, не знаю, там свал нет, там течение сильное. Меня сюда интересует больше. И вот, ну не знаю на каком забросе, но все-таки я хотел просто поклевку увидеть. Ну а тут добавок еще и поймал. Вот рыбка. Сейчас покажу какая. Я имею в виду не щуку, а приманку. О, тут все скрутило. Намотало на этот. Ну, вот такая щучка. Такая щучка.
Эх, ладно, потом я вам приманку покажу. Но синий-зеленый. Синий-зеленый. Виброхвостик. Какие он там, 4 или 5-дюймовый. Ладно. Ладно, говорят, первый надо отпускать. Отпустим. Беднее и голоднее мы не будем. Хоп! Ох, не верит своему счастью. Все, уплыла. Вот. Жена указаний не давала насчет рыбы. Я думаю, она есть, наверное, дома. Ну, а я лажу, всякие закуточки проверяю. То есть вот такой рыбасин. Зеленский. Зеленский такой вот, с голубыми глазами. Ладно, дальше рыбачим. На 8,5 метров стою. А там на косе, наверное, метра где-то вот там 2. И вот такой свал сюда. Ну, в общем, интересное место. Будем бомбить. О, кого-то там у меня. Да, рыбки тут плавают. Блин. Рыбки плавают. Опа. Дома у нас эта рыбка. Рыбка дома. Выпрыгивать не надо. Вот. Ну, это маленечко даже покрупнее вроде. Ну, вроде. Солнышко выглянуло после снегов. Прям под лодкой. Тынц. Четкая такая поклевка. Уверенная. Голодная. Фух. Вот сейчас пенсионер поймал, который там на прошлой рыбалке всяких разных рыб цеплял. Весь изодранный уже, но ловит. По-моему, Герман, что ли, это контора китайская, чья она там, ну, дешевая. Ну, блин, вот такой вот подранок мой. Да нет, такая же. Может, опять она попала. А все утро летят лебеди. Осень. Все, дальше рыбачим. Только солнце светило, рыбу поймал. Сигарету прикурил, все.
Дождь со снегом. Вон наше солнышко где было. Ну ладно, чё. Мы, главное, не мерзнем. Уютно рыбачим. Вот это поклевка. Вот это дернуло. Ужас. Вот это она деранула. Не знаю, какая, правда, она-то. Ну, что-то толстенькая вроде. Ну да. Ну тут течение еще большую роль играет на этот рывок. Ну дернуло это. Я думал, подводную лодку забагрил. Ну так тоже бодренькая рыбка. Бодренькая. Ну дернула. Вот это она меня. Кайф такой вообще прям. Блин, как вот его передать прям. С такой дури. Деранула. Опа. Да чуть больше, да если не такая же. Фух. Я уж думал, там действительно какой-то вагон прицепился. Да, она тут, наверное, такая же. То ли с разгона она так дернула. Ух. Кайф. Все равно заставила меня вздрогнуть. Только думал кофе попить, но уже докидаю круг. И вот она жахнула. О! Слизняк! Слизнявая рожа. Иди-ка сюда. Анатолич любит их. Опа! Сразу сейчас Анатоличу позвоню, чтоб вечером прибыл как штык за налимом. Вот он какая рожа мерзкая. Килограмма 3-то есть, наверное. Шкура. А глаза сейчас опять свои вылупит хитрые. Вот он, какой красавчик. Анатоличу. Сейчас прям позвоню. Анатолич, скажу вечером, чтоб у подъезда ждал меня. Уж очень он их уважает. Ну, я именно в кулинарном виде. Он тогда так... Я ему отдавал одного. Он так вкусно рассказывал про него. Эх ты, шкура. Эх, блин. Сейчас опять все зацепит. Кабан. Да нет, 3-то, наверное, нету. Ну, ему одному такого, я думаю, хватит. Налимчика. Вот шкура. Глаза хитрющие постоянно. Как будто что-то замышляет. Вот вышел на песке. Осень все-таки. Так, ладно, сейчас это долго буду отцеплять. В общем, вот такой налимчик. Вот его хитрющие глаза. Выпучил. Опа.
Сейчас позвоню Анатоличу. Так, ну Анатоличу я не позвоню сейчас. Телефон я или оставил в машине, что маловероятно. Скорее всего, я его выронил, когда грузился в лодку. Блин, новый телефон. Новый телефончик. Ну ладно. Будем надеяться, что он в машине. Эх. О, еще один налил. Да, блин, еще и выскочил. Еще один налим Анатолич. Да, вот настроение что-то у меня подпортилось с этим телефоном, блин. Но будем надеяться, что все-таки в машине. Блин, пока камеру брал, там повербанк, может быть, я запарился, но я на него смотрел, вот в чем дело. Это телефон. Ну, ладно. Налимчика надо Анатоличу. Пусть побалуется. Совсем забыл, у меня же еще связь есть. Еще одна связь есть. Еще же одна связь. Надеюсь, тут есть связь. Сейчас попробуем на свой телефон позвонить. Да, настроение испортилось немножечко у меня почему-то. В связи с чем, интересно, не знать. Штурман. Гудок идет. Ну, надеюсь, он в машине. Или кто-нибудь подобрал. Если бы утонул, наверное, он недоступен был. Ладно. Все, Анатолий трубку не берет, скидывает. Он номер этот не знает. Написал, что 2 налима у него есть. Время 3 час, 2:30. Включаемся.
Вот пусть теперь голову сам ломает. Так, сюда в камеру я не мог сунуть телефон. Нет. Нет. Так, ну время, наверное, уже 4 час. Вот под этим берегом я еще, там глубоко, 8-9 метров. То есть на 9 встану и по яру повожу. Там тоже какая-то есть рыба. Сейчас посмотрим, какая. Вот так обкидал. Нету. Вот там какой-то выступ, я обрыв, специально камеру включил. У меня вот почему-то подозрение есть, что там какая-то рыбина должна быть. Ну, это подозрения мои. Сейчас посмотрим. Может, там никого и не быть. Где-то я мимо обрыва кинул. Ровно ее. Сейчас еще раз кину. Ближе к берегу. А вот там где-то обрывчик должен быть. Вот он. Опа. Провалилась. Опа. Нет, я ошибся. Она отошла на время по делам, по своим рыбным. Нету. Ну, у нас еще вон какая поляна вдоль обрыва кидать. Так что что-то найдем, наверное. Ну все, наверное, на сегодня хватит. Рыбки поймали немножко. Трофеев сегодня нет. Ну, не каждый день, как-нибудь все равно мы их найдем, поймаем. Ну, налимчиков поймали, все разнообразие. Вот. Но ехать еще далеко. Пока допилишь. Так что на этом, наверное, я видео и закончу. Вот, рыбачить надо, ездить надо. Часто у меня место спрашивают. Ну а что, вот едешь по реке, интересное место, встал, рыбачь. Не обязательно это его знать. Его можно увидеть, встать и порыбачить. Ну вот как бы так. Ну все, на этом заканчиваю. До следующего видео. Не вытерпел. Встал. Где стоял чуть помельче.
Вот, забагрил. Щучку не знаю, вытяну, нету. Почти за хвост. Почти за хвост. Шкура-то у нее вообще-то крепкая. Но вот, поймал. Поймал. Еще бы думал, еще бы одну до мамки на котлетки завести. Или на жареху свеженькой. Ну вот, пожалуйста. Как она за хвост зацепилась. Еще рано я попрощался. Ладно, сейчас еще пару раз кину. Ну все, домой едем уже. Больше не буду нигде останавливаться. Хотя там есть места, где я в прошлый раз рыбачил. Но времени уже нет. Пока до дома до машины доедем. Пока с телефоном выясню.